Здравствуйте, любители бани и не только! Представляем вашему вниманию новинку в линейке печей для бани Теплодар, дровяную печь для бани Сиеста. Эта печь – результат многолетних трудов конструкторов компании Теплодар по созданию поистине универсальной печи. С уверенностью могу сказать, что это единственная печь, которая способна нагреть не только баню, но и полноценно отопить комнату отдыха, а также другие смежные помещения. В этом чудо-изделии удачно сочетаются банная печь, эффективная отопительная печь, камин с большим панорамным стеклом и даже небольшое барбекю. Благодаря конструкции печи возможно регулировать отопление нескольких смежных помещений. В комнату отдыха направлять поток теплого воздуха через решетку на передней панели Сиесты. А другие смежные помещения, например, мойку или комнаты на втором этаже, обогревать через гофрированные рукава, подключенные к теплоотводам в верхней части печи. Вторая часть печи стоит в бане, и ее конструкция позволяет экспериментировать с микроклиматом в парной. Потому что каменка здесь изменяемого типа. Может быть закрытой или открытой. И есть встроенный фирменный парообразователь Теплодара. Из комнаты отдыха, благодаря дверце с большим стеклом, можно любоваться пламенем. И если установить в топке подставку для решетки гриль, то и готовить на огне прямо в комнате отдыха. Сиеста – это печь-камин для тех, кто хочет получить все и сразу, при этом значительно сэкономив.